диктуйте рецепт, тетя Валь. Я вас записываю. Зачем? Ну, пирог, тесто. Тесто ты Ага. записываешь? Ну, говори, пол-литра молока кипяченого, теплого. Почему кипяченый, я не могу объяснить. Вот, полстакана, примерно так вот, маслица растительного. Сахару, если сладкое любишь, тесто полстакана, если нет, то четверть стакана сахара. И 100 грамм, столовую ложку дрожжей сухих. Быстро вот это приготовление. Немного столовую ложку. Нет, в 11 грамм вот в эти красненькие Ага, пакетики. ага. Там всего 11 грамм, как раз столовая ложка. Ну и все, и размешивай, пусть постоит. Замешивай, потом тесто. Вот, замесил тесто и в холодильник его. Я на ночь так делаю. Замешу хорошо, пакет целлофановый и в холодильник. Утром встану, полный пакет и полный холодильник. Опять его перемешиваю, вот так вот, осажу. И, пожалуйста, опять, сколько мне надо, я оставлю. Сколько мне надо вот сегодня испечь, я оставлю это на столе. Остальное делаю комочками и в морозилку складываю. Морозилку. В морозилку. Когда надо, достал кусочек, оттаяло, он быстро оттаивает тесто. А соду кладете? Соду? Зачем? Нет? Нет. А раньше вы говорили, соду клали. Ну, соду я клала вот, когда пресное тесто. Ну, просто бабушка делала и соду, и дрожжи клала. Ну, я Нет? так не делала, не знаю. Нет. И все. И вот это ленивый тесто, для ленивых. И, пожалуйста, это у меня вот хватает надолго. Кусочек какой мне надо, вот такой вот. Сделаю пирожок себе. Все. Все, выключаю. Постой, я чайник поставлю. И все, Наташа. Это очень быстро. И главное, не проблемно. Раскатаешь, и пусть постоит маленько, оно начинает подходить. И в печку его. Все дела. Это недолго. А он говорит, она тетя Валь без дрожжей делает. Да, Папка. без дрожжей. Вот. Дрожжевое тесто. Все, Ну, спасибо, что ты- записано. Просто вот эти дрожжи, они как-то быстро приготовление. Да ну и такие пойдут, как майи всякие. Тоже идут. Ну, я покупаю вот такое, живые. Ну, как в пачке тоже. Прессованные. Понятно. Но они тоже быстрые. Ну да, ну и эти можно. Вот так я делаю. Потому что раньше как-то работала, а сейчас я одна, мне много не надо. А из-за малого делать тоже не хочется. И вот я так вот орудую. Ну, удобно. А сколько она растаивает, и потом вы лепите, да? Оно недолго расставится. Мгм. Вот ты из морозилки вынешь, да? Мгм. Оно быстренько оттает. Где-то полчаса оно готовое. Все, раскатывай, начиночку клади, сделай пирог тебе какой надо. И пусть еще минут 15 постоит и в духовку, и все. И быстро. И хорошо. Мне нравится такое. А то я приспособилась, я делаю разрыхлитель туда добавляю, ну, вместо соды. И плюс этот, и дрожжей. Нет, Все подряд туда. Тоже нормально получается, хороший, мягкий, вкусный. На глазок, без всяких там пропорций, на глазок. Че, помочь вам? неси. Ну ладно уж, я Нет, ну давайте. руки уже запачкаю.
Котята. Обедать. Котятки. Давай, да не надо обедать ничего. Фу. Киски. Кс-кс-кс. А та все сидит, да? Да, не Красотка. шевелится. Бедненькая. Эх, трусишечка. Да кто там спрятался-то? Батюшки, кто там спрятался? Кто? Один глаз смотрит на нас. Кто? Глупенькая. Там неудобно сидеть-то, спряталась. Ну, что же сделать? Между этим и этим. Тут строфилы какие-то их. Да, это не боится, ему пофигу. На диванчик положил. Что, не поймала? Нет. Кого-то знает. Да. Сейчас пообедаем. Горячие, кипели они. О. Щи да каши, пища наша, да, па? Да. Щи да каши, пища наша. Это какой хлеб? Белый, а это сухари. Сухари? Что, ты хочешь поломать? Это ж не надо мне. Да я не тебя, и щи снимаю. Ну, какие красивые, наваристые. С ребрышками. Да? Это бараньи ребрышки. Баранья? Что вам? Не говорите? Перчику? Не надо вам ничего. Я ж домой садись обедать, с нами кружишься. Сметанку положил? Нежданный гость говорит, кушать. Сметану. Не надо мне. Наташ? Нет. Ну как это, ты что? Как ты сметану? Сейчас положу. Хорошо. Что с бараньей? Может, соли? Нет, соленый. А то я соль мало кладу. Мне кажется, не соленый. Я бы не сказал, что мало. У нас любят все соленые. Пусика накушал. Пусика наел. Покусил. Присутечек маленький. Присутечек маленький. Вот как ложу спать.